Доброе время суток, мои дорогие подписчики и гости моего канала. С вами я, таролог-проводник Надежда. Мои хорошие, посмотрим сегодня тему общего онлайн-расклада. Стучит, гремит, на пороге стоит. Такая тема для расклада будет. Что стучит, что гремит и что на пороге стоит. Настраиваемся, успокоимся. Можете назвать свое полное имя. Не забываем, расклад общий, не у всех может проиграться. Многое зависит от вашей интуиции. Какие-то моменты поймаете. Видеорасклад могут смотреть как мальчики, так и девочки. Трактовка будет от женщины. Буду работать на колоде. Универсальное золотое таро. Стучит, гремит, на пороге стоит. Что же у вас на пороге стоит и стучит, и гремит? Все посмотрим. Как говорится, предупрежден, значит вооружен. Какая информация придет, такую я вам и передам. Начнем, девочки, мальчики, начнем. Кто ко мне пришел? С какими мощными, сильными энергиями. Ко мне пришла девушка, независимо сколько вам лет, какого возраста. Сильные, мощные энергии. Можете хитрить, можете обманывать, можете как-то лицемерить, можете заигрывать, можете комплименты делать, можете и послать. Уверены и настолько вы в себе, что вам могут только окружающие позавидовать. Здесь двое мужчин крутятся около вас. Не знает, с какой стороны к вам подойти. А может быть, действительно, вы их в сторону отодвинули. Или играете с ними. Одному одно скажете, другому другое скажете. Здесь у нас и король Пентакли пришел, и у нас король Кубков. Такие мужчины готовы сражаться и бороться за ваше сердечко. Они оба стоят на вашем пороге, и оба к вам стучат. Здесь также энергия дьявола, она у вас, я бы сказала, не скажу, что давно, это энергия дьявола, она дает вам силы и уверенность. Вы вышли из какой-то ситуации, но еще ситуация до конца не разрешилась, но она разрешится. Об этом не стоит переживать, какая бы ситуация у вас сейчас ни была. Кстати, вам готовы помочь третьи лица. Не бойтесь к ним обращаться за помощью. Вы такая девушка, вам кажется, если вы кому-то обратитесь, а вдруг они что-то подумают, что действительно какая-то вы неуверенная. Нет, не думайте об этом. Гоните все эти мысли от себя прочь и надолго. Они помогут, но ничего при этом думать не будут, с одной стороны. Что бы они ни подумали, да это вас не должно вообще касаться. Главное, окажут помощь. Вы здесь можете как и у мужских, и у женских энергий спрашивать помощи. Даже у своих близких родных. Может быть, у кого-то тот возраст смотрит, свои дети, взрослые, можете с легкостью спрашивать, просить о помощи. Не закрывайтесь далеко и надолго от третьих лиц. Не нужно. Не нужно. Вот по жизни вам помогает энергия дурака. Иногда вы кому-то не говорите правду, скрываете, считаете лучше уж неправду сказать, чем правду. Боитесь какой-то зависти. Но с одной стороны вы правильно делаете, потому что иногда на правду вот такую вот хвалебную, да, что-то там достигли, или что-то имеете, что-то думаете покупать, или в каких отношениях находитесь, люди действительно очень злые. Вот эта зависть, даже если вам будут говорить, ой, я не завидую, нет, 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 я только белой завистью. Это человек сам не понимает, как он завидует. При любой зависти слепой начинаете видеть, а глухой начинает слышать. С одной стороны, вы правильно делаете. Не хвалитесь. Ну, энергия дьявола вам во много подсказывает. Это хорошая энергия, она неплохая.
Около вас долго она еще будет. А вы хотите поменять место жительства, куда-то уехать. Может быть, вы работаете вахтовым методом. Может, действительно хотите сменить рабочую атмосферу. Может быть, действительно хотите что-то поменять. Все как-то застоялось. И это вам будет только на руку. Может быть, вы куда-то уедете на некоторое время. Как будто вот поменяете обстановку, а у кого-то проиграете, покупаете недвижимость в другой местности. И вам действительно повезет. Удачная покупка, удачное место жительства, удачная поездка, удачная. Единственное, одна женщина здесь выходит, такая у нас в глаза одно, за глаза другое. Вот от нее-то зависти нужно бояться. Такая хитрая, очень хитрая. Я бы сказала, такая вот червоточинка у нее. В глаза одно скажешь, за глаза другое, и чернота идет. Кстати, она вам очень сильно завидует. Здесь вы также можете убегать. Убегать не от себя, а от какого-то мужчины. Потому что он будет кадылять, хромать, ничего не делать для вас, но будет около вас. Удобный вы для него. Не вы хотите вот действительно все поменять и убежать от него. Он сам не делает ничего, а присосался к вам, и кажется, что действительно от него нет другого выхода, как только поменять обстановку, поменять место жительства. Кстати, куда вы уедете, там вы встречаете рыцарей кубков с мужчиной, которые будут отношения, завяжутся и очень даже крепкие, перерастающие в брак, независимо, какой у вас брак по жизни, 1, 5, 10, независимо. Я не скажу, что вы с ним будете гражданским браком жить, вы будете жить официальным браком. Мужчина такой часто помогает, как милосердие. От него идет помощь, благотворительность. Мужчина с простым характером, хотя занимается благотворительностью. Кстати, у него много средств, чтобы этим заниматься. При встрече с вами он будет в отношениях. А потом отношения отходят в сторону другие, только вы остаетесь, потому что вы настолько его зацепите. Смотрите, стучит, гремит, на пороге стоит. Сколько дают вам подсказок, мои хорошие. А давайте у Вселенной спросим, что Вселенная хочет вам еще сказать сейчас. Может быть, в чем-то поддержать, совет от Вселенной. Давайте посмотрим, что Вселенная сейчас хочет сказать. Сила духа. А сила духа в вас сейчас очень огромная. Она позволит вам достичь любых целей, любых начинаний, любых планов, любых задач, любых ситуаций. Обратите, как Вселенная сейчас говорит. Многое зависит только от вас. Ищите лучшие варианты. И вам будет подсказка. Избегайте противоречия и каких-то импульсивных высказываний в адрес третьих лиц. Они не нужны вам. Лучше улыбнуться, чем поспорить. Они вам не нужны. Избегайте этого. Кстати, вам это все на руку. Будьте великодушны не только к себе, будьте великодушны к людям, кто действительно вам помогает, подсказывает, где-то вот даже вот заботу берет. Будьте к ним великодушны. Пусть даже это будут и родственники, а у кого-то третьи лица не родственники. Иногда при каком-то споре, при какой-то ситуации лучше отступить. Это не говорит о том, что не идти к своей цели. Нет, вы к своей цели обязательно идите. Отступить, что бесполезно спорить. Лучше делать все молча.
никому ничего не говорить. Видите, как Вселенная. И по раскладу ведь была такая информация, что действительно многое держите в тайне. Чем похвалишься, без того и останешься. Так, шестая у нас карта. Ситуация требует немедленного действия. Если вы решили что-то поменять, куда-то поехать, что-то сменить, что-то купить, от кого-то оттолкнуться, кому-то притолкнуться, или вот в поиске отношений, любви, здесь ситуация не медлит, таких требует вот немедленных действий. Если решили, действуйте. Не откладывайте на потом. Живите здесь, сейчас. Вот такой расклад делала, мои хорошие. Пишите свои комментарии, подписывайтесь, кто не подписан, ставьте лайки. Вам не сложно, мне будет очень-очень приятно. Я вас всех люблю и уважаю. Мира вам всем и добра. До новых встреч!